Здравствуй, дружочек! Сегодня я расскажу сказку о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха прила свою пряжу. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной утиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травой морскою. Третий раз закинул он невод, пришел невод с одной рыбкой, с неспростой рыбкой, золотою. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим: «Отпусти ты, старче, меня в море, дорогой за себя дам откуп, откуплюсь, чем только пожелаешь». Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, что рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобою, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо, ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторе». Воротился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. «Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую». «По-нашему, — говорила рыбка, — домой в море синее просилась, дорогою ценою откупалась. Откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп, так пустил ее в синее море». Старика старуха забранила: «Дурачина ты, простофиля! Не умел ты взять выкупа с рыбки. Хоть бы взял ты с нее корыто, наша-то совсем раскололась». Вот пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, забранила меня моя старуха, не дает старику мне покоя. Надобно ей новая корыта, наша-то совсем раскололась». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новая корыта». Воротился старик ко старухе, у старухи новая корыта. Еще пуще старуха бранится: «Дурачина ты, простофиля! Выпросил дурачина корыто. Воротись, дурачина, ты к рыбке, поклонись ей, выпроси уж избу». Вот пошел он к синему морю. Помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Что тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, еще пуще старуха бранится, не дает старику мне покою, избу просит сварливая баба». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, так и быть, изба вам уж будет». Пошел он к своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичную беленую трубою, с дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет мужа ругает: «Дурачина ты, простофиля! Выпросил простофиля избу, воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовой дворянкой». Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка,
спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, пуще прежнего старуха вздурилась, не дает старику мне покоя. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовой дворянкой». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом». Воротился старик ко старухе. Что ж он видит? Высокий терем, на крыльце стоит его старуха в дорогой соболей душегрейке. Парчевая на маковке кичка, жемчуги огрузили шею, на руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед нею усердные слуги, она бьет их, за чупрун таскает. Говорит старик своей старухе: «Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка, чай теперь твоя душенька довольна?» На него прикрикнула старуха, на конюшне служить его послала. Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась, опять к рыбке старика посылает: «Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть столбовой дворянкой, а хочу быть вольную царицей». Испугался старик, взмолился: «Что ты, баба, белины объелась, ни ступить, ни молвить не умеешь, насмешишь ты целое царство». Осердилась пуще старуха, по щеке ударила мужа: «Как ты смеешь, мужик, спорить со мною, дворянкой столбовою? Ступай к морю, говорят тебе честью, не пойдешь, поведут по неволе». Старичок отправился к морю, почернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольную царицей». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом. Добро, будет старуха царицей». Старичок к старухе воротился. Что ж, пред ним царские палаты. В палатах видит свою старуху. За столом сидит она царицей. Служат ей бояре да дворяне, наливают ей заморские вина. Заедает она пряником печатным. Вкруг ее стоит грозная стража. На плечах топорики держат. Как увидел старик, испугался. В ноги он старухе поклонился, молвил: «Здравствуй, грозная царица, ну теперь твоя душенька довольна?» На него старуха взглянула, лишь сочей прогнать его велела. Подбежали бояре и дворяне, старика за шеи затолкали. А в дверях-то стража подбежала, топорами чуть не изрубила, а народ-то над ним смеется. «По делам тебе, старый невежа, впредь тебе невежа наука, не садись не в свои сани». Вот неделя, другая проходит. Еще пуще старуха вздурилась. Царедворцев за мужем посылает. Отыскали старика, привели к ней. Говорит старику старуха: «Воротися, поклонися рыбке. Не хочу быть вольную царицей, хочу быть владычицей морскою. Чтобы жить мне в океане море, чтоб служила мне рыбка золотая и была б у меня на посылках». Старик не осмелился перечить, не дерзнул поперек слова молвить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря.
Так и вздулись сердитые волны, так и ходят, так воем и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Ей старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, что мне делать с проклятою бабой? Не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морскою, чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у нее на посылках». Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Глядь, опять перед ним землянка, на пороге сидит его старуха, а перед нею разбитая корыта. Сказка о золотом петушке. Негде в тридевятом царстве, в 30-м государстве жил-был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело. Но под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный вред ему творя. Чтоб концы своих владений отхранять от нападений, должен был он содержать многочисленную рать. Воеводы не дремали, но никак не успевали. Ждут, бывало, с юга, глядь, ан с востока лезет рать. Что за жизнь такой тревоги? Вот он с просьбой о подмоге обратился к мудрецу, и звездочету, и скопцу. Шлет за ним гонца с поклоном. Вот мудрец перед Дадоном стал и вынул из мешка золотого петушка. «Посади ты эту птицу, — молвил он царю, — на спицу. Петушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно. Но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны или набега силы бранной, или другой беды незваной, вмиг тогда мой петушок приподымет гребешок, закричит и встрепенется, и в то место обернется». Царь скопца благодарит, горы золота сулит. «За такое одолжение, — говорит он в восхищении, — волю первую твою я исполню как мою». Петушок с высокой спицы стал стеречь его границы. Чуть опасность где видна, верный сторож, как со сна, шевельнется, встрепенется, к той сторонке обернется и кричит: «Кири-ку-ку, царствуй лежа на боку!» И соседи присмирели, воевать уже не смели. Таковой им царь Дадон дал отпор со всех сторон. Год, другой проходит мирно, петушок сидит все смирно. Вот однажды царь Дадон страшным шумом пробужден. «Царь ты наш, отец народа! — возглашает воевода. — Государь, проснись, беда!» «Что такое, господа?» — говорит Дадон, зевая. «А, кто там? Беда какая!» Воевода говорит: «Петушок опять кричит, страх и шум во всей столице. Царь к окошку, ан на спице видит, бьется петушок, обратившись на восток. Медлить нечего, скорее, люди на конь, эй, живее!» Царь к востоку войско шлет, старший сын его ведет. Петушок угомонился, шум утих, и царь забылся. Вот проходит 8 дней, а от войска нет вестей.
Было ль, не было ли сражения, нет Додону донесения. Петушок кричит опять, кличет царь вторую рать. Сына он теперь меньшого шлет на выручку большого. Петушок опять утих, снова вести нет от них. Снова 8 дней проходит, люди в страхе дни проводят. Петушок кричит опять. Царь скликает третью рать и ведет ее к востоку, сам не зная, быть ли проку. Войска идут день и ночь, им становится невмочь ни побоища, ни стана, ни надгробного кургана не встречает царь Додон. Что за чудо, мыслит он. Вот 8-й уж день проходит, войско в горы царь приводит, и промеж высоких гор видит шелковый шатер. Все в безмолвии чудесном в круг шатра, в ущелье тесном рать побитая лежит. Царь Додон к шатру спешит. Что за страшная картина! Перед ним его 2 сына, без шеломов и без лад, оба мертвые лежат. Меч вонзивши друг во друга, бродят кони их средь луга. Царь завыл: ох, дети, дети, горе мне! Попались в сети оба наши сокола. Горе, смерть моя пришла. Все завыли за Додоном, застонало тяжким стоном глубь долин, и сердце гор потряслося. Вдруг шатер распахнулся, и девица, шамаханская царица, вся сияя, как заря, тихо встретила царя. Как пред солнцем птица ночи, царь умолк, ей глядя в очи, и забыл он перед ней смерть обоих сыновей. И она перед Додоном улыбнулась и с поклоном его за руку взяла и в шатер свой увела. Там за стол его сажала, всяким явством угощала, уложила отдыхать на парчевую кровать. И потом неделю ровно, покоряясь ей бессловно, околдован, восхищен, пировал у ней Додон. Наконец и в путь обратный, со своей силой ратной и с девицей молодой царь отправился домой. Перед ним молва бежала, быль и небыль разглашала. Под столицей близ ворот шумом встретил их народ. Все бегут за колесницей, за Додоном и царицей, всех приветствует Додон. Вдруг в толпе увидел он в сорочинской шапке белой, весь как лебедь посиделый, старый друг его скопец. «А, здорово, мой отец!» — молвил царь ему. «Что скажешь?» «Подь поближе». «Что прикажешь, царь?» — ответствует мудрец. «Разочтемся, наконец. Помнишь, за мою услугу обещал мне ты как другу волю первую мою ты исполнить как свою. Подари же мне девицу, шамаханскую царицу». Крайне царь был изумлен. «Что ты?» — старцу молвил он. «Или бес в тебя вернулся, или ты с ума рехнулся. Что ты в голову забрал? Я, конечно, обещал, но всему же есть граница. И зачем тебе девица?» «Полно. Знаешь ли, кто я? Попроси ты от меня хоть казну, хоть чин боярский, хоть коня с конюшней царской, хоть полцарства моего. Не хочу я ничего. Подари ты мне девицу, шамаханскую царицу», — говорит мудрец в ответ.
Ничего ты не получишь, сам себя ты, грешник, мучишь. Убирайся, цел пока, оттащите старика. Старичок хотел заспорить, но с иным накладно вздорить. Царь хватил его жезлом по лбу, тот упал ничком. Да и дух вон. Вся столица содрогнулась, а девица хи-хи-хи да ха-ха-ха не боится знать греха. Царь хоть был встревожен сильно, усмехнулся ей умильно. Вот въезжает в город он, вдруг раздался легкий звон, и в глазах у всей столицы петушок спорхнул со спицы, колесницы полетел и царю на темя сел. Встрепенулся, клюнул в темя и взвился, и в то же время с колесницы пал Дадон. Охнул раз, и умер он. А царица вдруг пропала, будто вовсе не бывало. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок. Вот и сказочкам конец, а кто слушал, молодец.